Вышел Fallout 4, я погрузился в настроение такое, типа, ядерной зимы, короче, вот этой всей хуйни. И начал бояться, у меня была фобия прям Третьей мировой, что ракеты взлетят, и нам пиздец. Сейчас тоже такое может произойти? Может. Ну, как видишь, я еще не сижу сейчас на палеве. А я тогда сидел, прислушивался, вот, блядь, который мусор, грузовик, баки собирает, он же гудит, и там так... Я соскакивал ночью, слышал этот звук, Думал, подходил сирена, к окну, да, я думал, сирена, блядь. Я будил Дашу, говорил, Даш, ты слышишь? Говорит, ты заебал меня с этой хуйней.